Ось глядачі Наталя. Дере, не знаю, Деревенко, напевно, Тетяна Деревенко. Запитайте, будь ласка, доколі ще наші будуть лише констатувати, що знову зайшла якась там колона з Московії. Ну, тобто, ми знаємо повідомлення в РДНБО. Ми констатуємо, що заходить колона з, там, з танків, бронетехніки, Камазів. І? Ну, а що ми можемо зробити? У нас нет, еще раз подчеркиваю, у нас нет и не было решительного превосходства над российскими войсками в таком количестве, чтобы мы реально могли заполнить армии вот эти все промежутки, взять границу. У нас авиации, авиация по колонии завдает удар. Да, но Россия развернула там очень серьезную зону войсковой ПВО. Там серьезная система ПВО, зенитно-ракетные комплексы среднего радиуса действия, малого радиуса действия. Боевые колонны с войсками, артиллерии, крупные колонны. Противник сопровождает, как правило, самоходными зенитно-ракетными комплексами. Стрела 10, вот, как минимум. Да? То есть, поэтому там все не так просто наносить удар авиацией. Авиация может наносить удары, но для этого и нужны четкие данные разведки, цели указания. Должны быть самолеты, которые работают на подавление средств ПВО противника, на, на противодействие радиолокационным станциям. Всего этого командование ПВО, командование ВВС Украины, пока, к сожалению, в полном объеме не выполняет. Но сами по себе самолеты не могут решить проблему войны. Самолеты должны работать по целям. Эти цели кто-то должен обозначить. Должно быть целеуказание. Без разведки, без системы обнаружения, все это не работает. Война ⁇ это комплекс решений, это взаимодействие различных видов и родов вооруженных сил. Сам по себе самолет, если он вылетит, он будет такой же мишенью, как одиночный танк, одиночная пушка, одиночный солдат.